Всем привет! Давайте сегодня посмотрим на такую тему, что он решил по поводу вас. Также обращаюсь к тем людям, которые не видят надпись на видео и спрашивают, где продолжение расклада. Продолжение расклада находится на моем YouTube-канале «Империя Таро». Также для личного расклада обращайтесь ко мне либо на WhatsApp пишите, либо в директ Инстаграма. Итак, давайте же посмотрим, что это за мужчинка к нам пришел. Мужчинка, который с треугольником. Так, мужчина таков, который, скорее всего, выбрал другую женщину. Мужчина-манипулятор. Мужчина себя считает таким, вот знаете, как властелином колец. Когда он находится в отношениях, это нестабильный мужчина. Он делает все так, предположим, как ему выгодно. Вот он находится с одной женщиной, он может ей заливать в уши то, понимаете, всякую лапшу на уши вешать. Помимо этого, вести еще параллельные отношения. Это мужчина двойственный, это мужчина такой, который слишком верит в себя. Он может быть огненного знака, а именно овном. Не исключаю такого, Ну и помимо этого, конечно, мужчина здесь идет еще помимо агрессивный. Когда, например, вы, почувствовав его манипуляцию, ему можете что-то сказать, он сразу идет в агрессию. Понимаете? Такова его манипуляция. Для того, чтобы отстаивать свои границы. Его границы каковы? Чтобы постоянно находиться на выборе, чтобы у него был постоянно выбор женщин помимо вас. Вот такой вот мужчина. Так. Ну и касательно вас, я вам скажу, что в вашу сторону, он сделал другой выбор. Но, понимаете как? Еще могу сказать, что здесь и вы сделали выбор, не в его пользу. Понимаете, пошло все не по его сценарию. И мужчина на вас очень сильно разозлился здесь. Этот мужчина, он склонен, возможно, распускать руки, понимаете? Потом нецензурно выражаться, опускать, доминировать. Понимаете, для него женщина это просто как вот ресурс, с которого можно только высасывать все, что ему необходимо. Понимаете? Еще что можно сказать по поводу этого мужчины. Но мужчинка здесь такой, знаете, сам по себе, конечно, он очень прижимистый, любит деньги. Помимо этого, по поводу вас, например, он хочет в вашу сторону проявиться. Ничего не могу сказать, Возможно, это в прошлом был ваш стабильный партнер, может быть, супруг был, либо он женатый. Мужчина здесь вообще идет с таким, вообще, даже, может быть, он и одинокий мужчина, никого нет, имеется в виду, супруги, например, нету. Может быть, свободен. Но еще могу сказать, мужчина здесь такой вот одиночка. И еще могу добавить, что давно он ваш адрес здесь не проявлялся. Мужчина сейчас он с кем бы он ни находился, он сам собой. Вот такой вот. Но хотя демонстрирует такого стабильного мужчину, сильного мужчину. Он, кстати, когда вы только можете с ним познакомиться, он может ваш адрес очень хорошо проявляться. Вешать лапшу на уши, надевать розовые очки, понимаете, чтобы вы надели, помочь вам надеть. Соответственно, вы видите только визуализацию этого мужчины. Понимаете, истинного вы не видите его. Потому что здесь кто у нас? Вышел мужчина-манипулятор. Так, давайте посмотрим, что же он о вас думает на сегодня. Что же в мыслях у этого мужчины касательно вас? Мужчина, знаете как? Я вам скажу, может быть, вы были его супругой. Он вас воспринимает, понимаете, как все равно. А может быть, и вы семейная женщина. Понимаете, может быть, вы любовники, такое тоже не исключено, что вы, например, замужем, есть свой супруг, дети, семья. Но вообще, что он о вас думает? Если вы были его супругой, он вас воспринимает как и свою супругу. Понимаете? Он как-то хочет с вами наладить здесь контакт, но предупреждает только на его условиях здесь. Здесь мужчина идет принципиальный, у него здесь корона такая, то, что, понимаете, очень сложно сбить. Здесь нужно не то, что одной, здесь 5 лопатами надо сбивать корону. Но здесь такой вот мужчина с характером. Хотя на самом деле мужчина здесь незрелый, одиночка по жизни, понимаете? И еще скажу, он очень инфантильный. Может этому мальчику быть лет 70, понимаете, уже, с багажом знаний. Но нет, этот мужчина, он не развивается абсолютно. Он вот каким маленький мальчик, понимаете, который любит играть, влюбчивый мальчик. Но касательно вас, что он о вас думает, возможно, то, что у вас появился другой мужчина, и к вам проявляются другие мужчины, понимаете? Но добавлю то, что еще раз, что хочет он с вами все равно наладить какие-то отношения. Если были у вас семейные отношения стабильные, он хочет наладить эти отношения. Так, посмотрим, что же еще он о вас думает. Во-первых, что я вам скажу. Вы его сейчас на данный период времени маните. Знаете что? Вы ему, скорее всего, шансов здесь не дали. Потерял он вас, и он прекрасно об этом знает. Без вас ему тяжело. Может даже и сказать то, что вот скажу так. Сейчас, у него к вам появилась зависимость. Вот сейчас, на данный период времени, он от вас теперь зависим, не вы от него, понимаете? И он с этим борется. Помимо этого, вы ему шансов не даете, понимаете? Мужчина здесь, возможно, любит выпивать, гулять, изменять. Это уже понятно, у нас мужчина такой здесь манипулятор. Помимо этого, патологический лжец, как уж на сковородке, понимаете? Но и по поводу вас скажу, сейчас вы для него большой соблазн, понимаете? Вы для него сейчас сама ценность, без которой тяжело. Он борется с этим, борется с этой зависимостью.
Еще ревность присутствует. Он может вас очень сильно ревновать. Такой вот мужчинка здесь. Хорошо, давайте смотреть, что же он. Чувства его сегодня, на сегодня. Ну, чувства такие, то, что, понимаете, что здесь, как, ну, скажу, не то, что чувства, он нуждается в вашей помощи. Женщина-то вы здесь стабильная, не хватает, понимаете? Он очень хочет, чтобы вы объявились уже на горизонте. Я так понимаю, вы с ним не общаетесь, да? Либо, если даже общаетесь, то и изредка. Но здесь в основном говорится о том, но не то, что чувства, да? Вот он хочет, чтобы вы начали к нему проявляться, вы начали с ним делиться, понимаете, что? Почему у него и такая тяга к вам? Зависимость появилась к вам. Нет же вас, понимаете, что? Если вы ему давали денежки, денег хочет, стабильности хочет. Вы же женщина ресурсная, самодостаточная, понимаете? Так, а чувств что нету, что ли? Ну-ка, чувства покажи. Есть ли у тебя чувства к этой женщине? Конечно, есть, конечно. Ничего не могу сказать. Да, есть чувства. Но здесь мужчина бледун. Мужчина по поводу вас, чувства. У него, знаете, какие? У него страхи есть. Мужчина мучается, понимаете, что? Мужчина от вас что-то долго ожидал, но ожидал, я так понимаю, здесь мужчина вообще за любовь к себе. Он же манипулятор у нас. Мужчина, может быть, здесь, знаете, от вас ожидает любви. Но он ждал и не получил. Понимаете? И поэтому у него сейчас к вам проявляется зависимость. И он от этой зависимости мучается здесь. Мужчина здесь долго чего-то ожидал. Так, а что ты ждал, интересно, от этой женщины? Он что-то ждал и не получил от вас. А что он ждал и не получил? То, что вы такая женщина, понимаете, что... Если вы его послали, либо он, да, он что от вас ждал? Вот сейчас императрица скажет ему: маленький мой, возвращайся ко мне, и опять ты будешь на коне, понимаете? Вот чего он не ожидал, не дождался, что вы опять будете тешить его эго, подымать его, понимаете? Посмотрите, он какой рядом с вами, он как победитель, крылья тут растут, а вы ему не дали, я так понимаю, корону сбили здесь мальчику. И еще что выяснилось, да, для него прозрение какое-то у него высветилось здесь, что он только был с вами единственным, вот с единственной женщиной, да, с кем, возможно, у него и в работе шли дела, и вообще мужчина хорохорился рядом с вами. Понимаете? То, что вы ему что давали, вы это все забрали, как я поняла. Здесь мужчина очень эгоистичный. Здесь эго, прям знаете что. Ну так, давайте посмотрим. Итак, давайте посмотрим, что же он решил по поводу вас. Что же ты решил по поводу этой женщины? Во-первых, как-то с вами знаете, как налаживать контакт. Здесь у вас знаете, как, что он решил. Без вас ему плохо. Как-то выйти с вами на контакт. Понимаете, что, во-первых, ему плохо, материально, возможно, у него проблемы там. Дела могут не идти, понимаете, что духовная нищета, холодно ему без вас. Плохо, тяжело. Помимо этого агрессия есть в ваш адрес, ревность здесь есть. Понимаете, он решил как-то действовать. Как-то в ваш адрес проявляться. Так, хорошо. Что ты еще решил по поводу этой женщины? Знаете, как я вам скажу? Он решил как-то в ваш адрес, правда, действовать. Почему? Потому что он видит то, что и вам без него очень прекрасно. Вы не плачете, женщина, вы самодостаточная, что-то у вас всю жизнь хорошо. За этим наблюдает мальчик, и он хочет как-то проявиться. Хорошо, это ты хочешь, ладно. А на самом деле ты будешь проявляться к своей женщине? Ну, в ближайшие 3 месяца посмотрим. Будешь ли ты проявляться? Хочет. Знаете как, я вам скажу. Здесь у мужчины идет трансформация. Хочет проявиться, хочет. Но пока он эту ситуацию, знаете как, очень хочет проявиться. Прям вот решил для себя. Но, так как мужчинка у нас здесь, скорее всего, меняется, какие-то есть проблемки. Знаете как, возможно, еще он ждет, чтобы та ситуация, которая... Так, а что это карта смерти показывает нам? Ну вот. Понимаете, что? Во-первых, он ждет вас опять такую же. Понимаете? Я так понимаю, вы сейчас изменились же, вы императрицей стали. А он хочет опять вернуться на те же старые условия. Понимаете, как было все в прошлом хорошо. И я вам скажу, что раньше вы были в позиции жертвы. Он свою жертву ждет здесь. Понимаете? Он хочет проявляться, хочет. Хочет. Даже не исключая здесь 50 на 50, я вам скажу. Кто-то здесь будет 50, он будет сидеть корону себе, да? Там поправлять. А кто-то может даже прийти, знаете как, покаяться. Не исключено. Но вся надежда здесь на женщине. Понимаете? Объявиться-то объявится. Но же решать будет женщина. Нужен ли он вам такой, не нужен. Понимаете? Он все-таки рассчитывает то, что вы над ним сжалитесь. Вы понимаете, что здесь я вам скажу, еще добавлю, что мужчинка все-таки рассчитывает, что вы его и в этот раз поймете его, понимаете, войдете в его положение здесь. Все-таки у вас какое-никакое есть прошлое, понимаете, все-таки ностальгия есть. И вы же сами по себе очень хорошая, понимающая женщина. Понимаете, он в этот раз опять рассчитывает на ваше прощение здесь, что вы... Так, ладно, проявишься ты еще. Знаете, что приехать хочет? Господи, знаете что? Опять повторяюсь, 50 на 50. Что
что он решил по поводу вас все равно сохранить этот союз. Понимаете, что? И в течение 3 месяцев кому-то он проявится, приедет здесь, потому что он уже все здесь, свои лыжи навострил вперед, да? Для кого-то, знаете, как мужчина-манипулятор, может быть от него какая-то весть прийти здесь. Для кого-то здесь будет также, повторяюсь, корона. Корона будет мешать, чтобы проявиться. Но мужчина здесь рассчитывает на ваше понимание. Понимаете? Так что он решил по поводу вас? Возвращаться. Здесь, понимаете, возвращение идет. Возвращение в ваш союз. Жена, любовница, работали вместе, неважно. Союз. Так что всех хочу поблагодарить, кто был на моем раскладе. Обращайтесь ко мне в WhatsApp или Instagram для личного расклада. Всех благодарю за обратную связь, за ваши подписки, лайки. Любите себя, девочки. Желаю всем добра и также любви. До скорой встречи.